Почему от самолета остаются белые следы? Это химикаты? Это выхлопные газы, которые оставляет самолет. Их еще называют конденсационным следом. Ага, значит вредные выхлопы распыляют. Вообще нет. В двигателе сгорает топливо и образуется водяной пар. А на высоте? Логично. У нас очень холодно, и этот пар сразу превращается в воду или даже льдинки. Они и образуют белый след, похожий на облако. А ты знал, что след — это пар? Подписывайся на мой телеграм, ссылка в описании канала. Там еще больше интересных фактов из мира физики.